Ну вот теперь пускай кто-то скажет, что Россия это бензоколонка, как совсем недавно еще пытались об этом говорить. Вот жили морды хохлявские, блядь. Вообще. Куда, сука, деньги брали? Ну понятно, хули хохлы, они в Африке хохлы. Спасибо Путину и Лукашенко за то, что они допотопные мужики и не допустят гейства на нашей земле. Да, мы с гордостью говорим, да, мы отсталы! Вы, кто вы пройти полиграф? Конечно. Ничего себе. А полиграф готов пройти меня? Царьо не розумію, як Росія над держава не вберегла такого цінного персонажа, як Кива. Толік Шарі запрошує в гості. А пропагандисти на болотах заговорили про охорону для всіх брехунів Росії. Це програма «Конець спецоперації». Я її авторка Анна Єва Мельник. Добрий вечір. Усім думаючим людям. Дійсний малі. На наїбали, на неї на діти Росії ховають своїх отців, але довго за ними не плачуть. Уявіть тільки в одній школі понад 200 дітей залишилися без пап, але вони поважають за це свого царя, люблять режим і бігуть по стапам. освободителей свободітелей вбивць вступають в юнармію. Точно такі ж слова произносять воєннослужащі, приймаючи присягу, присягу коли їх поздравляють. с очередной наградой объявляют благодарности. Отец привил во мне спорт, патриотизм. Я всегда буду заниматься спортом, я был всегда патриотом. И сегодня я стал юнормейцем. И для меня это очень великолепный день. Я очень рад. Я горжусь этим. Гебель ТВ приносить хороші результати Росії, бо не всі хвиловлювали на вулиці і відправляли воювати в Україну. От, наприклад, добровольці постійно смерли телевізор, тож пішли захищати те, про що плещуть Скабеєва і Соловйов по тебе. Коли почалася спецоперація, одним з перших записався в добровольці. Він не от телевізору, він постійно дивився і потім все вирішив. Він навіть мені нічого не сказав, вирішив. Все потім уже кидався все так да вже сказав, кому медаль от сына сина осталось, а деяких матерії жона єдинароси просто привітали квітами і цукерками за те, що вони своїх мальчиків відправили на війну, тобто закривати очі в Україні. І ще досягнення наддержави дві 2023 році. Сім'я Свободітеля свят далі. Теперь в доме тихо, можно включить все электроприборы и бытовую технику. И не на два часа, как месяц назад. За это время нужно было зарядить, приготовить, помыться, постирать и заморозить продукты. Каждый день на это уходило 20 литров бензина. Мы этому очень-очень рады. Теперь у нас полная цивилизация. Сами также они там живут, тоже пользуются генератором. Ему это дело уже привычно И в плане использования, и в плане обслуживания. Весной этого года муж Татьяна отправился на спецоперацию в мае, подписал контракт с Минобороны. Женщина обратилась в рабочую группу по вопросам СВО. Региональный координатор озвучил проблему с отсутствием электричества в семьях участников спецоперации, главе региона Олегу Харахордину. Вопрос был взят на личный контроль и решен врачей сроки. Я очень рад за вас, что теперь, теперь, мужья будут спокойно защищать нашу родину, не думая, что дома проблемы какие-то. В соседней семье Юнчаковых пятеро теперь уже независимых детей. От дяди Вовы, проживающего в Платово, село находится в Алтайском крае, чуть более в 500 метрах от их дома. До недавнего времени электричество поступало от него по наземному кабелю. Жизнь-то поменялась, лучше стало? лучше Що тепер можна делать? Ну тепер можна не платить дяді Вові, тепер можна спокійно включати світ через пульт пультморне світ. Вліча да. сусіду дяді Вові можливо вже й не будуть платити, а твоєму злочинцю путіну платили, платять і платитимуть росіяни. Тим часом в депресивних регіонах Росії люди мруть, особливо чоловіки, немов під час чуми. Але ні, це все так звана спецоперація, яка плюсує смерті їхніх чоловіків. І От населення в селах Буряті зменшилося вдвічі за два роки проведення квазі. сво Ну і чиновники місцеві зрозуміли, що спочатку вояки повинні захищати Росію на територію України, а не дороги їм подавай хороші, якісну медицину, а потім ще й зарплату гідну захочуть. Все. Они понаехали тут дальше, где пол деревни живет. Ты аккуратно. Да, Евгений Анатольевич, ты вообще в прямом эфире башкой немножко думаете, что вы говорите? Скажите, сейчас в прямом эфире. Так делается все. Вот кто-то делает так. Ну что, это вообще кошмар. Да я понял. Тихо, тихо. Так. Поэтому, э, Серег Тимирович, З товарищем зустрічісь, пожалуйста. Еще раз напоминаю, Алексей. Тож, а свободітелі вбивці тільки цьогоріч отримали світло в своїй трущоби, а потім дивуються, чому українці так добре живуть. Один особняк блядь. блін. Пойду на другий етап, скажу. что же, блядь, за хуй тень? А. Я ебу, блядь, я не сука, деньги берут, пидорас. Нихуя себе. Как охуенно тут. Я в рот ебал. Дядя куй. Ага. Че, а, что тут нахуй? Да ну, не, это... А, Пиздец. Охуя вот. вот. тут у них ванны, джакузи, куюзи, вся залупа мир. Я ебу баба вот так бегут пидоры от нас. Все бросают нахуй. Ебать. Вот жили морды хохлятские, блядь. Вообще. Куда, сука, деньги брали? Ну, понятно, хули хохлы, они а в Африке хохлы. Единственного в галактике Рязанского высшего воздушно-десантного, командного, дважды краснознаменного училища тогда еще имени Ленинского комсомола, тогда еще капитан Матушкин Константин Дмитриевич, чтобы выжить на войне, І звичайно про зрадника Києва давайте згадаємо в 2014-му він помчав воювати на Донбас, розказував, що він саме є істинний бандеревець. А потім перед самим вторгненням великим Російської Федерації розповідав, що там іде гражданська війна русських солдатів, там ні Путліра куларів Верховної Ради з ним народження вітав і вже на болотах почав боротися з якимось міфічним київським режимом. Відстоював всіляко і захищав руський мір, а от е, ЛНР правильно писати так і не навчився. А ще завжди Кива ровно стояв. Стою ровно і Господь тобі поможе. От стою ровно. Ні спеки, ні морозу, ні навіть поліграфа Кива не боявся. Ви хто вибраті поліграф? Звісно, нічого собі. А полиграф готов пройти меня? Відповіді на питання, чи пришел бы полиграф в Киеву, уже не будет, але скиглення на болотах после ликвидации зрадника всех пропагандистов и коллаборантов будут долгими. Действительно, Илья убит. Друзья, говорят, что меня маленький винтик убили. Это полная неправда. У меня просто деловая встреча с Жириновским. И типа, ну, раз он таким был, то, в общем-то, его и не жалко. Но дело ведь не в Киеве. Дело в том, что каким бы он ни был, многие были не в восторге от того, когда его приняла Россия, когда его приняли в ряды ОПЗЖ. Вот, исходя из его прошлого. Но уже если приняли, то Россия отвечает за его безопасность. И удар по Киеве – это удар по России. А удар по России – по всей России. Самое забавное, рассказываю про то, как убили Кио, И приходят, ну там пару этих свинособак прибежало, гавнула по поводу тебя, там твои найдут. Но я смотрю, наши бычьи приходят, вот эти вот дети быков и свиней. И начинают там что-то писать, там ты следующий. Я пишу, наступный, ты тупорулая тварина. Там мы тебя найдем. А Мне не надо искать, у меня адрес есть. Ты можешь приехать туда и взять за щеку. Украина очень агрессивна действует в нашей стране, на территории нашей страны, через свою агентурную сеть, которая у них очень широкая, и она продолжает ее расширять. Потому что даже если мы будем говорить о вашем деле, это же все граждане России, да, которые собирались э, организовать покушение на э, ведущего российского журналиста. Если мы будем говорить о задержанных э, предыдущих фигурантов различных э, терактов, это тоже в основном граждане России. Нет такого, что э, украинцы... Ну вот эта тварь, которая взорвала Владлина Татарского, это же э -это тварь, яркий да. пример. А, да. но, но это я, как я... раз, слушай, но... Навальнята очевидная база. Разные да, антисемитские а вот это... группы, очевидная база. Да, вот этот человек, которого взяли за подрыв на железнодороги в Рязанской области, и он же атаковал аэродром Дягилева, тоже поклонник э, несогласных да, вот этих рассерженных Все горожан. И, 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 к сожалению, вот эта агентура, она проникает по всей территории нашей страны. Действительно великий праздник для... Кивлян, да що там говорить для кожного українця, яким буде кінець для усіх подібних Києві? Ми ще побачимо, тому що все тільки починається. Прихвостні Кремля працюють щодуху. Звичайно, не так викладаються як Кива, але вже затряслися, бояться за свої шкури і кричать: що нужних людей беречь нужна, бо буде як з Києвою. І уявляєте, в такої могущественна великої велика державі України. Україна таку провернула операцію, ліквідувала Киву США. Разом з союзниками заморозили російських активів на 300 мільярдів доларів, і вони залишатимуться замороженими допоки Росія не компенсує Україні всю завдану шкоду. А ще Росія втратила 34 мільярди євро від санкцій на нафту. І 70% ворожої техніки не повертається із поля бою, і тут так неочікувано для всіх. Путін заявив, що йтиме на вибори президента, які відбуватимуться на болотах в березні наступного року. Ну і ще воєнний злочинець вважає, що Росія это вам не бензоколонка. Ну От тепер пускай хтось скаже, що Росія це бензоколонка, як зовсім недавно ще намагалися. об этом говорить. Да, есть, конечно, ряд секторов, которые еще не полностью восстановились, не полностью адаптировались к новым условиям. Например, деревообработка. Здесь есть свои причины. Она в значительной степени была завязана на европейские рынки. Но при этом, скажем, автомобилестроение. Кстати говоря, в деревопереработке тоже ситуация меняется к лучшему. Но, например, в автомобилестроении он переживал непростые времена, но у нас очень много было большая зависимость от компонента. Это, безусловно, одна из пострадавших. отраслі. автосектор Російської Федерації зникає автовиробництво на Росії впало до найнижчого рівня з часів розпаду радянського союзу. Ну і звичайно, всі виробники з Росії пішли, а заводи свої продали. Тож населення переходить масово на вживані автомобілі чи на якісь китайські аналоги. От Осиман не тільки купила машину китайського, вона ще й прикупила туфлі за 20 доларів. Звичайно, підробку на известный бренд, который пошел из страны антрофагов. Тем временем, начальник такой же на болотах, как и его детство было. Какое самое такое доброе воспоминание из детства, связанное с семьей у вас? С семьей? Это знаете, такая, в общем, интимная вещь. Я скажу только начало этой истории. Мама поставила меня в угол, уже не помню за что. Вот. И в, как в течение какого-то времени ходила, все так грозно смотрела, спрашивала, ты будешь прощения просить или нет? Зачем закончилась эта история, я вам скажу один на один. Часть просто упущу, короче, закончилось тем, что она начала меня целовать, сама вытащила из этого угла и и все, и этим вся история закончилась. От ну як вона це делает, та дільний розговор. Розкажу на ідіні це так загравання діда до молодої дівчини. А Соловйов тим часом, який дуже хотів, страшно хотів потрапити на війну в Україну, в Афганістан та Ізраїль зі зброєю в руках. Він так і не потрапив, зато готується до бою до бою з блогером. Визвав мене на бой, Это вообще смішно. Збіжав із країни, так як засал. Мелкая тварь, засал! Чепушок! Перхоть! Засал и сбежал из страны, так как ему было страшно в армии служить, что его на фронт пошлют, хотя он нас срочников не посылает. И оттуда из Дубай, нарушая все, кстати, правила, вопрос с дубайским полицейским, едет этот скотиненыш, значит, на машинке, на которую насосал, и видео снимает, и вызывает меня на бой. Слышь ты, Спирохетина, ну давай подъезжай сюда на бой. Поедем там, Маренко, Авдеевка. Ты же смелый, хочешь показать, чем ты биться можешь? Ну давай мы тебе дадим автомат. Сам хоч Ну, давай туди. Подижі, з'ясувалося, що запроваджені санкції не так вже впливають на життя росіян. Тож у МРФ заходилися думати, що краще зробити: ввести податок на біздітна чи заборонити. аборты. Значит, то на том, что нужно прийти к истокам и в целом Россииу варто было претворить на Чечню и всем сплотиться снизу. России было традиционно, что нужно серьезнее Ой, слушайте, подходить с этим к выбору сейчас брака. Сейчас будут спорить еще более жесточе, чем я был в Чечне абор... недавно. Я вам расскажу. Просто я очень сильно впечатлился в хорошем смысле. Мне очень понравилось, вот как они совмещают свои традиции, да, ну мусульманские там законы шариата, вот с современными технологиями. То есть Грозный это просто Дубай, такой Москва-Сити, вот, где все блестит. Грозный мол, это замечательно все очень хорошо развивается, при этом они э, чтут свои традиции. То есть там нет вообще э, детей, как детских домов нету, как класса. То есть все дети сразу усыновляются. Гораздо больше молодежи, то есть больше рождаемости. Они все ведут себя очень вежливо, сдержанно и четко. Почему, если Чечня смогла после такого э, трагичных событий, которые были, возродиться и при этом э, быть ориентированной на будущее, на высокие технологии, такой ретро-футуризм? достаточно жестко все. Ну, то есть, так, а у нельзя, нас, э, что нельзя. От России этого. Э, вернуться к нашим вот истокам и как-то найти все это. И это придется проявить жесткость тогда сверху. Ну, война именно то э, время, когда все лучшее может быть в народе как-то вот сколыхнется. Вот, и нет, против нет, нас идет война. Нам нужно сплотиться и перестать а делать но можно аборты... Не должно быть образом. Нет, да должно быть снизу. Лучший налог на бездетность, чем запрет абортов. Нам очень многого не нравится в нашем. Государстве. А почему мы получаем этот выбор? Извините, пожалуйста, мы сразу. Сразу интересен выбор. Вот какой-то такой типа. Или колбаса, или ракеты. Я всегда так, вот, так, удивляюсь так, вот так этому говорит выбору. Зачем нам наш выбор? в России нужно да. жить долго. Я живу в России так. недостаточно, может быть, долго, мне 44 года. Но тем не менее. И мне кажется, что выбираю. Мне кажется, нас поставить перед этим выбором. И поэтому выбирая между запретом абортов и налогом на бездетность, я выбираю налог на бездетность. Так. Если хозяин Кремля все-таки поставить задание, або выдаст черговый наказ. Платиться снизу, то не важливо кто русский, кто узкий, кто сколько классов провчився, есть цель, а мета, ее не неважно, какая разница. Бывший ведущий Первого канала Петр Толстой в эфире телеканала России сказал, на мой взгляд, выдающуюся глупость. Мы сами виноваты в том, что появился такой термин россияне. Наши братья, Аварцы, чеченцы, татары, башкиры, все русские. Не для того Иван Грозный там не знаю брал Казань, чтобы мы сейчас а, начинали говорить вдруг россияне. Можно было бы, конечно, углубившись в историю, напомнить, кто кого и сколько раз брал, но зачем поддаваться на провокации и умножать глупость? Откуда? В части российской политической элиты проснулся этот пещерный имперский национализм. Не стоит обижаться на необразованных, глупых людей, учил меня мой отец. Умный так не скажет. Но гражданин Петр Толстой человек, образованный. Почему же он разговаривает со мной на языке гопников? И позволяет себе говорить такие слова. А еще дед Вова не видит проблем. это вышла Россия с богатых международных организаций, а лишь Кремль защищает права своих граждан. 75 лет со дня принятия ООН всеобщей декларации прав человека. К сожалению, этот юбилей мы отмечаем в сложной ситуации, когда продолжается процесс деградации международной системы обеспечения и продвижения прав человека. Ее институты, фактически контролируемые Западом, демонстрируют политическую ангажированность, лицемерие и неприкрытую избирательность. Так, на протяжении восьми лет мы видели их беспомощность и прямое игнорирование вопиющих нарушений в отношении жителей Донбасса. В этих структурах не просто не замечают, но даже поощряют проявление русофобии. Поддерживают те страны, которые торопится занять первые места в этом позорном конкурсе русофобов. Как вы знаете, Россия вышла из состава ряда международных правозащитных организаций. Однако это не означает, что мы... Адказуємося від от принципів, заложених в декларації. чим готові миритися раби на Росії? Це їхня справа, але як же ж порушуються права українців на тимчасово окупованих територіях і, звичайно, в полоні Російською Федерацією, це вам не росіяни в українському полоні. У яких умови краще ніж життя Московії? Алло, какой там захист прав, если идет про ЛГБТК+. И за Россией, звичайно, Беларусь побегла. Братья Білоруси люблю вас крепкой мужской гетеросексуальной братской любовью. Жгите! Спасибо Путину Лукашенко за то, что они допотопные мужики и не допустят гейства на нашей земле. Да, мы с гордостью говорим, да, мы отсталые, мы не современные, да, совки, да, ватники, но нам ватники теплее зимой. Мы не хотим в колготках зимой ходить. Мы хотим ходить в ватниках, в валенках и с любимыми женщинами, значит, смотреть хорошее кино и детям покупать матрешки. Вот и все, в конце концов. И никаких колготок и этих самых каблуков. И всей этой мерзости. И поэтому вот и, мы видим, что мужики сейчас за это сражаются. И поверьте, из Европы побегут нормальные люди-католики. Уже нормальные бегут? люди уже Ты прости меня, Владимир, заиграл самолет. Ты ж знаешь, я актер мощный. Вживаюсь в роль раз и навсегда. Все за правду привык. Да и потом, откуда я знал, что они все на обед ушли? Думал тебе помочь, чтоб громче. Это заренок, за сейчас. А давайте посмотримся, что Нарышкин говорил 10 лет назад, даже в гей-клуб в Москве запрошивал. Вот это такая коллизия. Права людей, которые э, составляют и группу э, не сексуальной ориентации, они ровно такие же в России, как и права тех граждан, э, которые. Поддерживают и практикуют традиционные сексуальные отношения. И в Москве, в других городах России есть много вот, ну, так называемых гей-клубов. Я э, не бывал, но свидетели говорят, что там очень хорошо, комфортно чувствуют себя эти люди, хорошо проводят время. Если вот кто хочет так сказать, получить в этом подтверждение, пожалуйста, я приглашаю в Москву. Ну, к сожалению, я сам не смогу вместе с вами посетить, но я обязательно о вас позабочусь. И на фоне всех побрехенек и, звичайно, негидного проживания, в дуже хвилюе життя на Западе. Людей буквально вгоняют в нищету, заставляя расплачиваться за собственное образование, но заторные американские учительницы не сдаются и, несмотря на плотный график, находят себе необычную подработку. Например, в индустрии. Девушки, которые днем преподают в школе, вечером превращаются в онлайн жрец любви. Это же здесь не обошлось без Украины. Зарабатывать на обнаженке баснословные деньги американкам помогает украинский сайт. Онли Фанс, кстати, его создатель, родом из Одессы, в 2021 году стал долларовым миллиардером. Схема простая. Женщины выкладывают эротические фотографии, видео, их подписчики платят за доступ к аккаунту. Неудивительно, что аккаунты порно-училок обнаружили школьники, и американское общество еще умудряется оправдывать этот разврат. Как бедность подрывает моральный дух. Но зима только в роспале, то ж скоро будут брехать про то, как поляки Спалюють сміття, щоб нагрітися. В Німеччині немає електрики. І через це закриваються всі м'ясні магазини. Ну і звичайно розкажуть ще про британок, які подалися в проституцію, щоб закомірне заплатити. Підписуйтесь на Ютуб канал Еспресо, Дивіться сьогоднішні і попередні випуски програми Канець спецоперації. Хай ваша голова буде здоровою. і До зустрічі наступної середи.